Так, небезызвестная Optim 270. Она имеет два выхода мощности, 5 и 10. Ну, плюс-минус там где-то. Вот, значит, вот он, 15 канал дальнобойщиков. Как меняется этот мощность. 5 и вот эту кнопку вместе нажимаете, выключаете станцию. Зажимаете эти две кнопки и включаете станцию. Сейчас я это сделаю, просто одной рукой неудобно. Вот, сделали, у вас low стоит, да, то есть слабый сигнал. И можно сделать high. То есть high это 10 мощный, low это 5. Вот сейчас мы и проверим. Отставим low. Есть у него такой вот приборчик, который показывает мощность. Вот PWR. Вот нажимаем. 5 ватт, 5 ватт. А теперь проверим мощность в режиме high. Делаем то же самое, значит, вырубаем станцию, зажимаем эти две клавиши и включаем ее. Включили, у вас low стоит, ставите high, выключаете, включаете и смотрим на PWR значение. 10 ватт, 10 ватт, то есть 10 ватт она может по трассе, 10 ватт это за глаза для дальнобойщиков. Ну еще об одном недостатке, это ее гул. Вот слышите, как гудит? То есть вот открываем шумодав, шипит, закрываем шумодав, фонит, гудит динамик, да? Это их проблема. Проблема трансформатора, который стоит здесь и дает фон на динамик. От этого никак не избавиться, поэтому все уже смирились.